Итак, всем привет! Очередная жертва. Жалоба не работает. Изначально проверяем. Не работает. Хорошо. В самом начале нужно проверить провод. Так. Вроде все как бы живое. Я что-то ковырял уже. Ну да ладно. Так, нам нужен вот такой вот аппарат. Включаем на прозвонку. Зажимаем кнопку. И смотрим. Во, этот работает, значит, эта часть сгорела. Здесь каждый провод включается индивидуально. И вроде как бы нужно взять и купить новую кнопку, но попросили просто починить, чтобы работало. Итак, плюс этих кнопок в том, что они одновременно замыкают и размыкают два контакта, то есть два провода. И если вам нужно очень срочно что-то отрезать, а запасной кнопки нету для замены, или же, как в моем случае, попросили просто сделать, чтобы работало, можно сделать вот так. Я проверил, этот не работает, этот работает. Сейчас мы спаяем вот этот провод, посмотрим, что у нас получится. Так. Вот так вот.
Проверяем работоспособность. Все работает. Вот как-то так. Всем спасибо за внимание. Думаю, видео вам было полезным. Желаю всем творческих успехов. Пока-пока.